Я думаю, вам хорошо известна суворовская фраза «плох тот солдат, который не мечтает стать генералом». Руководитель Днепропетровского агрегатного завода Евгений Морозенко считает, что стремиться к этому, конечно же, надо. Но прежде следует стать хорошим солдатом. А потому его профессиональный путь сложен из крепких ступеней практического познания, производства и бизнеса. Сегодня Евгений Вадимович – гость нашей программы. Добрый вечер. Добрый вечер. Пожалуйста, к нашему огоньку присаживайтесь. Евгений Вадимович Морозенко, председатель правления акционерного общества «Днепропетровский агрегатный завод», депутат Горсовета. Евгений Вадимович, я вот прежде чем начать наш разговор, хочу предложить подумать, как мы будем общаться, как прежде или официально. Я не буду скрывать перед телезрителями, что мы знакомы уже много лет. Другое дело, что давно уже не виделись. Поэтому как нам легче будет общаться? Учитывая то, что мы с тобой заводские оба, давай на «ты», потому что не принято, да, ты знаешь. Да. Мы знаем себя друг друга не один десяток лет. Зачем хитрить, что-то думать? На «ты». Кто сегодня Евгений Морозенко? Технарь, руководитель, бизнесмен? Или сегодня эти понятия как-то сложно различать? Ну вот наше инженерное образование, да, оно всегда хочет классифицировать, все разложить по полочкам. Вот это здесь, это здесь, это здесь. Я пытался это сделать, потом перестал делать попытки, потому что, ну, с утра я заводской, да, руководитель. После обеда у меня инженерные какие-то вопросы. В промежутках депутатские дела. Все оно как-то настолько перемешалось, что классифицировать не вижу возможности, да, честно говоря, желания нет. Ну, наверное, всего понемножку. Ну, а что сегодня вот прежде всего определяет заботу руководителя предприятия? Ну, раньше, дети мне рассказывают, это был план «хоть удавись любой ценой» в советские времена, да? А сегодня вот что Морозенко не дает, ну, возможно, не дает когда-то выспаться нормально? Я тебе скажу вот такую парадоксальную вещь, да, при социализме очень много говорили о людях, да, все для людей, все там и так далее. Вот сегодня мне кажется, что ответ на твой вопрос — это вот человек, вот в первую очередь. И даже не хочу там говорить, что это вот моя душевная такая вот потребность или что-то. Это даже меркантильные вопросы, интересы. Потому Жизнь что так диктует. Да? Жизнь диктует, кадры все решают. Это, ну, умный человек сказал, не глупый. Поэтому люди и атмосфера в коллективе, она должна быть комфортной. Ну, а если так простыми словами, люди должны быть с работой и с заработной платой. Они должны быть не обделены вниманием, они должны понимать свою нужность, они должны в коллективе быть адаптированы, потому что человек, ну, как известно, существо социальное. И мы с тобой тоже. Мы не можем жить вне чего-то, мы обязательно в социуме. Ну, вот это все диктует. Начиная от директора и заканчивая рядовым работником. Мы в социуме вместе. И как ко мне относится коллектив, мне не безразлично. Думаю, что и как я отношусь ко всем своим соратникам, ко всем помощникам, им тоже не безразлично. Евгений Морозенко родился в семье инженеров в ноябре 1958 года. 1975 год. После окончания средней школы поступил в Днепропетровский металлургический институт на специальность инженер-механик. Учеба, стройотряды, участие в команде КВН. Через 5 лет молодой специалист Евгений Морозенко по распределению направлен на Днепропетровский агрегатный завод. У бизнеса есть свои законы, я это понимаю. Но я убежден в том, что вот каждый, кто вступил в эту реку, ну, как-то по-своему выстраивает для себя приоритеты и какие-то параметры этой жизни. Вот как у тебя с этим? Ну, как-то, знаешь, вот так сложилось, что я
прирос к производству и вне него себя не вижу. Хотя можно было и наукой заниматься, можно было больше уделять времени там, каким-то там другим направлениям. Ну вот, наверное, потому что родители, наверное, потому что вся семья заводские, ну и я по-другому не могу. И сына своего даже в производство окунул. Я начинал когда-то работать за станком, мы с тобой в одном цехе начинали. И вот как-то пошло оно, пошло. И для меня, еще раз повторю, это производство, это инженерные задачи, мне их интересно решать. У нас серьезное предприятие, наукоемкое, сложное, прецизионное машиностроение. Мне интересно, я кайф получаю от того, как я решаю инженерную проблему. Я радуюсь, когда ее решает кто-то лучше. Коллектив инженеров достаточно мощный собран, и решения интересные. Я могу там часами рассказывать о том, какие решения мы принимали, которых раньше не видели еще в мире. 1980 год. Дипломированный специалист Евгений Морозенко познает азы практического машиностроения в качестве токаря-расточника. Затем мастер, старший мастер, технолог, начальник инструментального цеха, главный конструктор предприятия. 1983-86 годы. Учеба в целевой аспирантуре. 1997 год. Генеральный директор, председатель правления агрегатного завода. Ты мог заняться наукой, ведь у тебя после института была аспирантура, да? Так увлекло производство? Нет, я поработал сначала, да. То есть я отработал на производстве, дорос до старшего мастера, а потом уже в целевую аспирантуру пошел. И когда я поработал в аспирантуре, там вольница, знаешь, так, хочешь ходи на работу, хочешь не ходи. Вот. А я, привычка заводская уже выработалась, там в 6 утра подъем, и я и по сей день сейчас так встаю. В 6 утра подъем, и в 7 я уже был в институте, там еще души живой не было. Я в лабораторию, за станок там какие-то свои темы делать. Ну и потом постепенно расхолаживаешься немножко, другой ритм. Самоорганизация нужна глубокая. У меня этого на тот момент не было. Я понял, что если я еще останусь, то и удрал на завод, где дисциплины побольше, и вернулся технологом, потом начальником участка. И не жалею об этом ни секунды. Я всегда жил. Мне была работа интересная. Да? То, что я делал, это на самом деле, вот, когда говорят, почему комфортно, потому что мне интересно было это то, что мое, я делал. да? Да, потому что это мое. Потому что я на работе не отсиживаю, номер не отбываю, я работаю. Я так привык. Так меня научили родители. Поэтому, а почему? Отец, кстати, не настаивал в свое время на научной карьере. Он меня провел, он мне сказал, идешь на станок. Вот я пошел на станок. То есть он вел меня по жизни и был, конечно, близко. Хотя нужно понимать, что у него большая нагрузка очень была, и много времени мне уделять он не мог. Но дело не в количестве, да, в качестве. Хотя, в общем, воспитывал меня с детства там бабушка воспитывала, дядя мой, который был как старший брат, меня воспитывал. Ну и улица. Тогда очень много, да, давала улица. Улица воспитывала, тем более Амур. Очень много. Да, такой район был специфический. Я в него влюблен до сих пор, несмотря на то, что он сложный район. Там. Кто-то его бандитским называет, там, хотя это неправда. Там просто живет обычный трудовой народ, который вот так живет, как он живет. И его надо понимать со всеми его слабостями, со всеми его достоинствами, с его гордостью, которая у него есть. Когда приезжаю туда, мне всегда приятно там находиться. Встречаю старых друзей, старых учителей. Мы с ними дружим. Я когда школу заканчивал, я плакал. Вот мне так не хотелось уходить в 10 классе. Хотя, не хотелось. Вот первый раз в жизни заплакал после маминых похорон. Так случилось. 1997-2011 годы. Время возрождения и нового современного развития завода. Под руководством Евгения Морозенко коллектив агрегатного прошел путь от полной катастрофы с забастовками, долгами по кредитам и зарплате, отсутствием заказов, до рентабельного, высокотехнологичного производства, на котором работает около 2500 сотрудников. Ныне предприятие сотрудничает почти с 40 странами дальнего и ближнего зарубежья, изготавливая продукцию на уровне современных мировых стандартов. Женя, я представляю, насколько
напряженный рабочий день сегодня у руководителя такого предприятия, как твое. Но вот скажи честно, вот руку на сердце положа, вот бывают моменты, когда хочется все это отодвинуть и, ну, скажем, рвануть там на свою любимую рыбалку. Ну, Вот, кстати, конечно, бывает. кстати, вот что здесь для тебя более процесс или результат? Или вот как есть у тебя такое, как в другом срезе твоей жизни, в волейболе, ну, скажем так, жажда победы? Нет, ну это у каждого есть, конечно. Нет, дело в том, что это все этапы роста, да. Вот сначала начинаешь, там, хочется больше поймать, там, самую крупную рыбу, но приходишь вот на такого рода занятиях, если ты, ну, на самом деле увлечен, приходишь к тому, что тебе приятнее всего просто сидеть с удочкой и смотреть на поплавок. И даже иногда радуешься, что не клюет, потому что не отвлекает от каких-то там, а так рыбу надо снимать, там, руки вымазать. Но самое главное забыть о том, что отодвинул. Да, На это время. Но забываешь полностью обо всем, то есть вот одна мысль там, вот она сейчас где-то там бродит под водой, вдруг хапнет что-то несуразное. Но Коль сказал, что это не только процесс, но и результат. Какие бывают результаты? Нет, ну результаты бывают разные, хвастаться не хочу. Вот, ну, бывало так, попадалось. Я сома квочу квоком, да, вот это считается как бы Высокий класс. высокий уровень, да, уже градации рыболовной, в рыболовном мастерстве. Ну вот иногда бывает что-нибудь серьезное, там килограмм под 80 клюнет, тогда, конечно, это помнишь на годы. Ну, редко. Я думаю, что ты помнишь со школьных времен эту тему роли личности в истории. Вот если ее переложить на такой вопрос, вот что сегодня определяет в конечном счете результат, успех? Это жесткость руководителя и такая же жесткая вертикаль управления? Или все-таки, ну, некая командная работа, где есть и демократия? Я тебе парадокс такой вот. Это на самом деле вопрос парадоксальный, да? С одной стороны, роль личности и сейчас, и раньше, да всегда, очень велика. От этого зависят иногда судьбы не только там отдельного семьи или отдельного какого-то небольшого предприятия или большого, но и судьбы всех и стран, и государств. И, ну, эти примеры все знаем, Конечно, я не стану да. о них сейчас философствовать. Нас просто прежде учили, что народ – основа. Да, вот роль личности высока, но я скажу так, к сожалению. Потому что чем меньше влияние личности на какие-то серьезные процессы, тем лучше. Лучше, если это решение принимается коллективно. Все-таки, да? Мы это называем демократично, коллективно. Хотя я к демократии отношусь с большим скепсисом. Как к любому процессу, возведенному, ну, В некий там абсолют. абсолют, самоцель, да? Ну вот, возьмем нашу выборную систему, например, да? Мы считаем, что она самая лучшая, самая демократическая и вообще отличная. Я так не считаю. Я считаю, что сегодня прямые выборы, например, президента, это неправильно. Вот откровенно говорю об этом. Это неправильно. Почему? Потому что нельзя квалифицированно выбрать менеджера такого уровня всеобщим голосованием. Это должны делать специалисты. Этих специалистов нужно определить, ну так как это делается в Америке. В Штатах. Там же нет прямого Да, голосования. да. Их нужно определить Там есть выборные и люди, доверить, которые да, занимаются. избиратели, Да. выборщики, да? Да. Нужно их определить и сказать: ребят, мы вот вам доверяем, вы имеете соответствующую профессиональную подготовку, выберите, пожалуйста, нормального руководителя. Когда, извините меня, 18-летний, еще ребенок, по сути, да, голосует за президента, разве может он оценить его профессиональное качество? Ну, наверное, вряд ли, да? Даже, может, не зная, какие эти качества. Он не знает даже, какие они должны быть. И так далее. Поэтому, во-первых, ценз избирательный по разным уровням, ну, надо бы посмотреть. Во-вторых, вот то, что я сказал, скажем, там, голосуют в тюрьмах. Ну, вот это демократия, да? Нельзя возводить в абсолют никакие вещи. То есть, если решение принимается, оно должно приниматься, на мой взгляд, коллективно и профессионально. Вот два критерия.
должна собраться группа профессиональных людей, на профессиональном уровне обсудить проблему и принять профессиональное решение. Я бы назвал это, ну, это и принято называть технократией, да? Вот я за технократию, я считаю, что она более прогрессивно, более правильно и продвинет вперед общество, чем демократия. И более прагматично. Она более профессиональна просто. Прагматично, профессионально. Вот технократия, это да, причем в разных отраслях, в том числе политики. Технократия может принять разумное, полезное обществу решение. Демократия очень часто делает ошибки. Мы знаем, как выбрали Адольфа Гитлера в Германии. Демократическим путем, абсолютно, да? Никаких вопросов. И масса других примеров. Муссолини точно так же выбрали. И что после этого получилось? Это ведь демократия была. 2006 год. Евгений Морозенко избран депутатом Горсовета, которым является уже второй созыв. Руководит постоянной комиссией по вопросам социально-экономического развития, бюджета и финансов. Член партии регионов. Возглавляет партийную организацию Амур Нижнеднепровского района. Я хотел спросить еще вот о чем тебя. Ну, ты уже не первый созыв депутат Горсовета. В этом созыве возглавляешь, ну, на мой взгляд, самую серьезную комиссию, бюджетную. Вот, скажи откровенно, вот есть некие ощущения такой, ну, радости, счастья, что в твоих руках жизнь большого города? Ну, радость — это немножко не то чувство. Есть ответственность, понимаешь? И есть... Я вообще, ну, может, я там какой-то идеалист редкий, но я люблю свой город. Я не хочу из него уезжать. Я хочу, чтобы в нем было все красиво и хорошо. И чем больше возможностей у меня есть для реализации этого, да, тех мыслей, которые я, ну, генерирую, которые я хочу внедрить в городе, да, тем, конечно, я получаю больше удовлетворения от этого. Да. Это не радость, это другое чувство немножко. Не на уровне тщеславия, да? Да, абсолютно. Я мало тщеславный человек, да. Ну, как-то вот бюджет города, мне нравится этими потоками управлять, потому что я чувствую, что я делаю это для города. Вот так. Давай на некое время забудем о делах. Хорошо. И поговорим о другом. О рыбалке мы уже говорили, но есть еще нечто в жизни Евгения Морозенко, что приносит, ну, действительно, счастливые минуты, часы. Вот не застану я тебя врасплох таким абсолютно банальным вопросом о последней там прочитанной книге, о походе в театр с семьей, когда жена в конце концов может сказать: ну, наконец, ты забыл о делах и вспомнил обо мне. Вот такое бывает? Нет, не застанешь меня вопросом. Я без книги себя просто не представляю. Да? Читаю постоянно, регулярно. Вот сейчас Радзинского начал, о Распутине книгу новую написал. Мне жена подарила позавчера, там, я взял ее и начал читать. Значит, иногда видитесь? Нет, мы видимся, конечно, вечером обязательно. Она тоже у меня не гуляет, она работает, заведует кафедрой в Металлургической академии начертательной геометрии, инженерной графики. Вот. У нее тоже, в общем, достаточно график непростой, ну, вечером мы всегда обязательно видимся, ужинаем вместе, обсуждаем все вопросы и семейные, и прочее. Вот, поэтому, а театр, ну вот про театр не скажу, но была очень интересная встреча, ну просто случайно произошедшая. Я люблю вообще инструментальную музыку, я не люблю, абсолютно не люблю, не перевариваю нашу эстраду, попсу и прочее, все, да. Нынешнюю или вообще? Нынешнюю и недавнюю такую, да, вот, ну, не воспринимаю просто. Дискотека 80-х тоже не твоя? Нет, ну, дискотека 80-х мне интересна, потому что это молодость, вспоминаешь, но без пиета какого-то, да. Вот, мне больше нравится классическая, инструментальная музыка, там, вот, народная музыка, бардовская музыка. Это мое. Вот, поэтому, и недавно, буквально вот там, с месяц назад, случайно в компании мы сидели, и есть такой музыкант Дидюля, Валерий, вот мы с ним там просто сидели рядом и познакомились. И он весь вечер играл на гитаре, и мы с ним общались. Это незабываемо совершенно было. Это лучше всякого концерта. Вот. И, конечно, уникальный совершенно
музыкант, композитор. Вот. А так, в общем, в театр получается вырываться не часто, но вырываемся. Активная жизненная позиция и производственные результаты отмечены рядом правительственных наград, присвоением государственной премии в области науки и техники. Что в жизни Евгения Морозенко, скажем так, еще не состоялось, но тема открыта? Хочу летать. Ну, знаешь, руководителю почти авиационного предприятия Да. положено. Нет, ну знаешь, как вот я в пассажирах летаю, вот хочу летать. Ну, это так, шутка. На самом деле мечта просто. Вот, хочу летать. Знаю хорошо авиационную технику, всю жизнь практически в ней проработал. Ну вот как-то доводилось несколько раз за штурвалом, но это все На земле? такие, нет, Или в воздухе? в воздухе, но это все не то, да. Вот. И Самостоятельный вообще там, полет, да? Да, вот хочется к старости полета. Просто, ну, а на самом деле много чего хочется, и много чего не реализовано. Я человек увлекающийся, у меня много всяких разных там увлечений помимо работы. Всего хочется. Хочется попутешествовать, времени нет. Хочется куда-нибудь там в какие-то края на рыбалку, тоже нет времени. Мечтаю там на Камчатку отправиться много лет, и не получается, хотя там партнеры есть, ну все как бы зовут в гости, а вот та загрузка, которая есть, хотя я не чувствую усталости. Вот почему? Два фактора. Я думаю, что, ну, во-первых, когда любимым делом занимаешься, с усталостью как-то Да, там абсолютно верно. непонятные вещи происходят, а во-вторых, за это время команда подобралась хорошая, и я могу себе позволить, да, какие-то вещи, ну, перекладывать на их плечи. Хотя это не так легко дается, и это не всегда было. Когда-то приходилось сутками работать. Вот, очень тяжелый был период, помнишь, 90-е, середина 90-х, я когда принял Полный завод, распад, когда нужно было это все был, заново. это был кошмар. Почти год долгов по зарплате, кредиты под 120%, мертвый завод, никаких заказов, руины фактически. Из этих руин выкарабкиваться было страшно. Забастовки через день. Сколько потрачено на это все сил, нервов и прочего. Вот это было тяжело. Поэтому я говорю, люди, да, вот люди. Они вокруг решают все. Можно иметь великолепное оборудование там, и все остальное, но если не будет команды управленцев и команды технарей, профессионалов, никакую задачу решить нельзя. Хоть ты сколько денег туда не вбрасывай. И наоборот, с малыми средствами, малыми силами можно решить очень сложные инженерные задачи. И мы их сегодня, слава Богу, научились решать. А теперь я понимаю, какая главная задача современного руководителя. Это создать такое поле, чтобы рядом были плечи, Да, на которых позволяющие не работать. на которых можно было нормально. Я всегда говорю, знаешь, как же, вот начальник цеха, вот часто так бывает, да, кричит, там, ругается, руководит, там, бегает по цеху. Я говорю, ты не начальник цеха. Кто угодно, но не начальник цеха, не первый руководитель. Первое лицо должно сидеть в кабинете и читать газету. Интересоваться политикой, интересоваться какими-то новыми техническими вещами, разработками. Думать ты должен, сидеть и думать, а что ж через месяц, через 2, через 3. А если ты бегаешь за своими подчиненными по цеху, лаешься там и рассказываешь им, как это все, это не твое. Это не руководство. Это не руководитель. Ты должен сидеть спокойно. Иногда иметь возможность уйти в сторону, да, и посмотреть со стороны, а как же вот происходит. Конечно. А иногда можешь там какой-то неожиданный шаг сделать, там сказать, вот я тебя назначаю, там, ну, например, у меня такое было просто по жизни, я говорил, там, замы мои ругаются между собой, я еще начальником цеха был, я говорю, так, ребят, вы друг на друга, так, я вас меняю местами. Вот ты с сегодняшнего дня зам по подготовке, ты по производству. Теперь поругайтесь по-другому, да? Они через 2 недели пришли ко мне и говорят, извини, брат, мы были неправы, давай нас назад. Мы не будем ругаться больше. То есть вот такие неожиданные вещи. Или, скажем, там один цех был проблемный, буквально это с полгода назад, наверное. Молодые ребята пришли, начальники цехов, там зам, технологи. Ну, вижу, не понимают. Я им сказал, так, понедельник,
я выхожу, работаю начальником цеха, мой зам Слава Фандеев работает старшим мастером на одном участке. Он когда-то там работал, там, много лет назад, старшим мастером там работает. Не подзабыл И там, еще. короче, всех своих замов я расставил цеховым персоналом, а вы, говорю, ходите рядом. Вот они сутки проходили, вечером мы провели большое совещание и приняли соответствующие корректирующие решения. И они для себя, и после этого производство начало динамично развиваться, потому что они очень многое вынесли для себя полезного. Всего сутки тренинга, да? Ну вот это вот руководитель, и не потому, что я себя хвалю, просто руководитель должен заниматься вот такими вещами, а не ходить там каждую ногу переставлять кому-то. Вот теперь я понимаю, что открытых тем еще достаточно много. Да. Я очень благодарю тебя за этот разговор. Думаю, что он будет еще продолжаться, но особенно после того, как ты сделаешь первый самостоятельный взлет. Спасибо. Спасибо. Спасибо.